Календарь рыболова на февраль подсказывает, что в оттепели на глубоких местах, на блесну и на живца неплохо берет щука. Ловля щука в феврале может быть и на карася, плотву, окуня и даже ротана, но предпочтение все-таки стоит отдать пескарю. Наиболее удачна ловля щуки в феврале на глубоких местах в крупных водоемах, мельничных глубоких омутах рек с изменяющимся уровнем воды. Февральская ловля щуки возможна и с применением жерлиц. Середина февраля известна преднерестовой миграцией щуки. Ее следует искать у мелководья на глубинах около 1,5 метров.